Закройте поставки газа, которые идут по реверсу. Закройте поставки электроэнергии, и они сразу поймут, что есть какие-то пределы. О, смотрите, люди еще и за Украину. Мммщики на Донбассе радуются засухи, потому что продают воду с прибылью 8 тысяч процентов со своих шести заводиков. Гуляние, гулянки, концерты, все будет. Ну сейчас пока так уныло. Вы думаете, да что это такой огромный половик? Нет, он создан из двух, видите? Вам иллюзия, что он одинаковый. Нет, посмотрите, это два отдельных, просто вместе сдвинуты. Привет, друзья, меня зовут Олена Курбанова, и я надзвичайно рада вас светая в эфире YouTube канала Курбанова Лайф. А это свежий огляд нашей антипропаганды. Тут мы вам расскажем про все дуры и фейки, которые россияне намагаются Поширювати проти нас, але знаєте, чим далі, тим стає дедалі смішніше. Тим не менше, не забувайте на старті нашої програми обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь YouTube канал Бан Лайф для того, аби нічого не пропустити. І найголовніше, друзі, давайте разом закриємо наш збір в підтримку першого окремого штурмового полку імені Героїв України. Дмитра Куцюбайла. Ми маємо назбирати 250 тисяч гривень. І вже, зокрема, завдяки глядачам youtube каналу Курбандвалайф. Ми маємо понад 180. дві третини пройдено, лишається остання частина, але маємо пройти її гідно і, звісно, дозбирати необхідне. Тож, друзі, шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Зустрілися якось два недолідера. Один це прем'єр-міністр Словаччина Фіцо, а другий це. Ви не злочились Путін і один одному жаліється на Україну. Господи, господи, да, хіба коли-небудь можна було це уявити, подумати, повірити, що кожен із них буде на нас скапати? Ну світ все ясно. Він жаліється на те, що ми наносимо удари по нафтопроводу Дружба. Знаєте, він жаліється на те, що ми намагаємося знищити об'єкт, який приносить Росії фінансування, яке вона витрачає на війну, просто Фіцо теж на пацосі, і він дуже дуже в цій дружбі зацікавлений. У той час як Путін жаліється Фіцу, точніше публічно говорить про те, як не подобається Росіянам, що Україна б'є по НПЗ. Тобто, до того що робили росіяни з нами все було ок. А тепер Росії це не подобається. Ну а далі моє улюблене і найцікавіше. Путін публічно погрожує. Каже: ми терпіли, терпіли. Ми намагалися стриматися після всіх цих ударів, але тепер настане помста. Ми будемо бити по енергетиці. Цікаво. Цікаво, що він робить і анонс, і публічно про це говорить, але хочеться запитати: а попередні три роки повномасштабної війни ти бив чому? Просто бо міг, бо виходило, бо в тебе були ракети, то знай, що в цю гру в буквальному сенсі справді можна грати удвох. И мы свою проиграему, але и ты ничего не выиграешь. Вот теперь по поводу атак на энергоструктуру, в частности, на, со стороны Украины. На протяжении долгого времени, еще пару лет назад, не предпринимали вообще никаких действий, касающихся гражданской инфраструктуры. И очень, особенно в зимний период, очень долго терпели, когда значит, украинские войска наносили постоянные удары по нашим энергетическим объектам. После этого начали отвечать. И мы отвечаем, конечно, как ну, скажем, серьезно. Это правда. В ответ украинская сторона пытается нанести ущерб нам, но наносит ущерб и нашим партнерам. Ну что можно сказать? Ведь Украина получает значительный объем энергоресурсов через своих соседей в Восточной Европе. Закройте им поставки газа, которые идут по реверсу, закройте им поставки электроэнергии, они сразу поймут, что есть какие-то пределы их поведения в области нарушения чужих интересов. Я знаю точно место на мапе Украины, где никто, абсолютно никто не любит Повертатися у минуле, яким би воно щасливим, прекрасним не було, тому що занадто пече, тому що занадто роз'їдає система помилок рішень і дій, які люди робили до 2014 року. До приходу російського окупаційного бидла, Донецьк був одним із процвітаючих міст. Це можна не вірити мені на слово, це можна подивитися. Всі ці кадри відео, всі збережені. Красиве місто, все відбудоване, великий бізнес, промисловість, великі гроші там було абсолютно все. А тепер на контрасті: місцевий мужик знімає на площі День Шахтаря в Донецьку зараз, для того, щоб можна було подивитися, а що росіяни перетворили наше місто. Донецьк, день города, день Шахтьора. Но ничего, придут те времена, когда будет так же само происходить все здесь, на площади, на площади Ленина. Гуляния, гулянки, концерты, все будет. Ну сейчас пока так, уныло, никого нет, людей нет, никого нет. По сравнению с тем, что раньше происходило на День Шахтера, Ні, сравніть. Донецька. Це достойник. Привітує шах шахтьори. Донецьк не місто. Донецьк це звіринець, де немає до людини людини. Ні, там тепер лише тварини, які поміж собою намагаються розділити шмат м'яса. Тільки не м'ясо буквального, а скоріше краплі води. Далі відео, яке роздирає душу, тому що. Ти реально не думаєш, в сучасному світі ми ж не Африка чорт забирай, але що люди можуть битися, забирати одне в одного, красти, виносити воду, просто воду. В Донецьку дедалі більше і частіше говорять, що скоро війна буде через воду, але війна вже йде. Інша, одна повномасштабна, а інша всередині, де фанати рускава міра, які точно кликали руською армію, Путіна, тепер. задыхаются через наследки своего собственного выбора. Но, конечно, они этого никогда не признают. А ты воруют у детей воду. Это э, канистра специально для детей. Стоят и у детей забирают воду. Шо, позор! Шо, шо, позор! 20. Просто позор! А ты кто? Я? Ты кто? Что ты ехала бы себе спокойно? А ты кто? Мы за детей вообще-то заступаемся. Мало на вас кидали, падла подожди, Бог свидетель. Вот именно. Бог О, свидетель. смотрите, люди еще и за Украину. Я мало на с... нас кидали? Люди, а как хорошо мало, мало нас не кидали? Чувствуете людям, которые... Слышь? Сюда, иди. Смотри. Иди сюда, смотри. Я жду, не надо, дай мои баклажки, не надо. Жду, когда привезут воду сюда. Я так и был в цеховике, я сказал тоже, прокатить. мы будем это делать. А у меня никак, есть вода? Ну если мы стали два дня, Это бочка специально Музыр. для а садика. А что вы орёте? Вы можете успокоиться, нужно по подарки поставить. Это не моя машина, если Натаняна, берите его, что ты у меня орёшь? Это ты, что орёшь, иди ты нам, Натаняна. Иди ты нам, Натаняна, и набирай. Иди нам, Натаняна, и набирай. На машине, вот именно, ты у детей воруешь воду. Не каждый день. Каждый. А так же, как и все остальные я бочки. Сейчас, надо, мы живем. Живем. Мы мы не сейчас не вас не покажут в типичном Донецке. Позор вам. И к вам приедут, Но и вас накажут. Я у тебя не украла ничего. Вы украли у детей. У детей. У моего ребенка. Мой ребенок ходит в этот садик. И вы украли у детей. У детей воруют воду. Потому что нельзя. Ты что, охрану не понимаешь? Хоть убей, мне все равно. Я такое пережила. А я не что вам бы сто раз пережить такое? А я не пережила. Вы нашу судьбу ну, не знаете. Ничего. Ничего. я не права. Меня Бог простит. Ну ты, Павла, посмотришь. Вот, стоит, огрызается с охранником, не слушает, продолжает набирать воду. Он стоит и пишет, угрожает. А вот, а люди вообще угрожают, чтобы я там что-то пережила сто раз хуже. Нет, ты представляешь, это надо так вот. Поймать специально, специально. Да. Потому что по-другому люди не понимают. Да, вы не идете понятно. друг другу на, на уступки. Да. Доброта у вас кончилась Доброта у всех из-за этой воды. А когда, а когда она будет? Да скоро война дорогая будет из-за воды. Из да воды. война уже 11 лет. А ты говоришь? Ну так вы первая будете, кто будет убивать за воду. Вот, вот ты себе запиши и покажи на весь мир, что ты и ты говоришь. Поняла? Меня слышно. Да, чтобы чтоб вы не наглели да, и у детей не забирали. Ты умеешь. Поняла? Чтоб ты у детей не забирала. Человек, Поехали. Клашку, эту воду. Не надо, я не буду... Ну и известно кому трагедия, а кому классный золотый бизнес, который приносит миллионы прибутки. На Донбасі є ті, хто радіє тому, що вода тепер це величезний дефіцит, бо її ж можна продавати із надприбутком у 8 тисяч відсотків зі своїх шести заводиків. Ну а господарі російських НПЗ радіють, що отримали страховку та підняли ціни на бензин. Всі, всі, хто сьогодні так чи інакше, чи знаходиться в Росії, обслуговує режим, чи заробляє, знаходиться на території тимчасово окупованих. Українських регіонах всі в шоколаді, тільки люди страждають. Тетяна Монтян, яка та ще сука, але останнім часом розповідає далі більше правди про місцевих комерсантів, вона на конкретних прикладах показує, як прибуток дістається із руйнувань, із нещастя, із страждань із відсутності води. І за цим стоїть, ну, наприклад, в Донецьку Пушилін. про це всі знають, але всі. тотально мовчать. Чему еще тут радоваться, собственно? Все себе идет. Скоро закончится четвертый год полномасштабной войны. Никаких прорывов. С бензином вон выносят НПЗ одно за другим. Хозяева этих НПЗ совершенно не рвутся их хоть как-то защищать. И злые языки что им говорят, что им это выгодно. Страховку они получают. Цену на бензин и прочие горючие смазочные материалы дико взвинтили. Он уже много где на заправках просто тупо нет горючего. Причем даже в Приморье, на другом конце страны наблюдаются да, проблемы. Да, да, поэтому как бы вот такая ситуация. Чему ты собираешься радоваться, я не знаю. Будет ли это хоть как-то кто-то исправлять, я понятия не имею. Вот точно так же, как МММщики на Донбассе радуются засухи, потому что продают воду с прибылью 8 тысяч процентов со своих шести заводиков, точно так же хозяева НПЗ радуются, что получили страховку и звентили цену на бензин. Ну і звісно, яке найкраще місце для проживання нині. Ну що? Де можна шукати нерухомість своєї мрії? Звісно, в Донецьку. Там якраз чомусь постійно продається нерухомість. Якщо подивитися на оголошення, то таке враження, що всі, наче всі, хто може, звідти чомусь їде і лишає своє майно. Отже, квартира на продаж, де двері ледь ледь відкриваються, але не біда. Їх можна просто зняти, чи її можна просто зняти з дверей. Полуавтоматична пральна машинка. Старіючі батареї, об них можна гріти руку, наприклад, взимку. Люстра, це окрема історія, все дико старе, дико ментально, фізично застаріле. Стул, стільці, все зберігалося з тих часів, коли, напевно, Донбас ще будував Україну. Але в цілому це показує, наскільки час застиг. Як він зупинився в Донецьку і не рушив вперед. Останніх 12 років навіть наче, не було. Хіба що внутрішні хвороби розкладають цей регіон? Обращаємо внимание наш пінгалет. Смотрите, якщо сильно постаратися, он бризнути. Зараз, надо Вот, Якщо що, можна зняти. Ось вот так тут в пітлі. Вот, смотрите. Вуаля нагревает воду. Сразу же, раз вы уже в ванной, обращаем внимание на туалет с отдельным бочком, конечно же, полуавтоматическую э, стиральную машинку, набор э, саморезов. Здесь у нас полотенце сушится на змеевике. Когда вы пришли зимой? с мороза, руки аж, знаете, краснючие, вы сразу хватаете за него, так тепло, так приятно ручку, и эти эмоции вы ни с чем не переплюнете, только лишь, если вам выдаться уникальная возможность, пока идут несколько телепередач по телевизору, вот этими с двумя антеннами, вот здесь рассмотреть ковер, представляете? А потом еще вот эти половички. Вы думаете, да что это такое огромный половик? Нет, он создан из двух, видите? Вам иллюзия, что он одинаковый. Нет, посмотрите, это два отдельных, просто вместе сдвинуты. Стул, раз сохраненный, еще с того времени даже не распечатанный. Стул, два тоже накрыты. Стол, который вот так превращается в книжку, представляете? Трюмо, которое я вам рассказывал, секретным. Видите? Тут столько красоты. Тут столько ароматов. Тут ты просто смотришь и понимаешь, ты заглядываешь не в прошлое, ты заглядываешь в историю. Представляете? Ну и конечно же, куда без двух кроватей на металлических пружинах и то, зачем гоняются все коллекционеры, которые чтят и помнят историю эпоху Советского Союза. Кайбаш. Уху! Просто зашел и обомлел. А здесь и посуда, и стаканы, и э, э, настойки, которые превратились уже, мне кажется, в яд с того времени, когда они были произведены. Шампунь нереально крутой, половичок в красном цвете. И, конечно же, сито. Плюс 7, 9, 4, 9, 303, 10, 10. Если вы позвоните по этому номеру, тогда вы сможете посмотреть первыми эту квартиру, окунуться в Советский Союз и купить квартиру мечты. И на этом, друзья, у меня все. А вы, конечно, не забывайте нам оставлять свой лайк. Обязательно подписывайтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. Комментируйте, почуйте и побачьте. Будьте активными, это то, что нам помогает. И, конечно, найдите Не йдіть без донату, не йдіть без допомоги для Збройних сил України. Посилання на наш збір ви легко зможете знайти в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!